Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, терпи в великую смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, терпи в великую смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, терпи в великую смерти нашей. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Мария, беззаконная родная зачатая, Молись за нас, кто у Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто тобою погарджає, особливо за хворих і канаючих. о мой Иисус, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Святая Богородица, у наших потребах не подражай молениям нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, судешальница наша, Ты заступница наша, с Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Про заступницу святого Архангела Михаила молимся о поздравлении и вызволении. Пане Иисус, Ты сказал: «Придите до меня все спрацованные, обтяжарные, я утешу вас». Нездоровые потребны лекаря и хворы. Просим Тебя о Твоей милосердности, о поздравлении наших хворых душою и телом. Для Тебя есть нема ничего немагчимого. Ты принес нам новую свободу у Духу Святым. Ты ведаешь, что нас непокоит, что нам болит, что нас невольвает и засмучает. Ты ведаешь про наши залежности и грешные звычки. Пане, Ты все ведаешь. Ты взял на себе наши хворобы и наши слабости. Ты володар милосердности. Погляди на нас, и Ты, кого мы приносим для Тебя у своих сердцев. Мы верим у могутное заступництво святого Архангела Михаила, и завсёды побач с Тобою. Князю Небесный, молися, знани и за нас у этот час ласки. Пане Иисус, наш Збавца, спаши Духа Святого у глубину наших сердцев, вызвали, оздорови, сутешь и умацуй нас. Пане, Той, кого Ты любишь, хвор, приди, Пане, верим, сподяемся и просим. От збавлении, от духа безбожности, немочи, сомнения и безнадейности. Про заступницу святого Архангела Михаила покорно и доверчиво молим. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. за людей, зневоленных духом страху, розпачи, депрессии и думками об самогубстве. Про заступницу святого Архангела Михаила покорно и доверчиво молим. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. за людей, які мають залежність від наркотиків, леків, алкоголю і тютюну. Про заступницю святого Архангела Михаила покорно и доверчиво молим Тебе. Просим, Выслухай нас, Пане. за людей, залежних от азарту, порнографии и усяляких проявов нечистости тела и сердца. Про заступницу святого Архангела Михаила покорно и доверчиво молим Тебе. Просим, Выслухай нас, Пане. за людей, залежних от телебачення, інтернету, телефону, комп'ютерних гульнів. Про заступницю святого Архангела Михаила покорно и доверчиво молим Тебе. Просим, Выслухай нас, Пане. за зневолених духом трансаголізму і празмірної активності за кожу духовного і сімейного життя. Про заступницю святого Архангела Михаила покорно и доверчиво молим
за людей, які вірують у забобони, ринки, астрологію, магію, яснобачення, ворожбу і гороскопи. Заступниця святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за зневоленных духом оккультизму, сектантства, спиритизму и фальшивого мистицизму. Заступниця святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за зневоленных ненавистью, помстливостью, непробачением, незгодою и озлобленностью. Заступниця святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за людей, які поддаются духу хлусні, ошуканства, криводушности и несправедливости. Заступниця святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за подпорядкованных духу пыхи, зайздрости, гонорливости, эгоизму и высокомерности сердца. Заступницу святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, об вызволении людей, які поддаются духу злости, ляноты, гневу, немеркованности уежи и пяти. Заступницу святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за зневоленных грехами зломовности, обмовов, ошуканства, плетков, фальшивых подозрений и осуждений. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, об свободе сердца для наших близких, для мужов, женок, детей, братов, сестер и всех наших свояков. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, об свободе сердца для святоров, консекрованных особов и всех людей, які присвятили себе Богу. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за членов нашей парафии, наших молитвенных групп и супольностей. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, об вызволении от деяния злого духа для ворогов Христа, Костела и Божьего закона, для всех тех, кто поширает языческую культуру. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, за наших неприятелей, за людей, які болюче ранили нас и покривдили. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, о оздоровлении наших душев, телом от духовных, психичных и физических хвороб. Заступница святого Архангела Михаила, покорно и доверливо молим Тебе, просим, выслухай нас, Ваня, Пане Єзу, налепши река, Ты оздоровлял хворых, сутешал засмученных и воскрешал помертвых. Просим Тебе, заступница святого Архангела Михаила, удели нам Тые ласки, об яких мы с покорой просим. И живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Сьогоднішній день особливий перегонацію, особливий спосіб присвячений подяки Пану Богу про заступництво святого Архангела Михаила за всі ласки, які ми отримали під час перегонації, за ті ласки, які ми отримуємо так само під час наших реколекцій. Молитва подяки. Пане, які ж Ти добрий на нас, таких невдячних створень. Хто ж може по-справдному прославить Твою любов и бесконцую добрыню? Тому мы ускликаем до королевы, анёлы и до Тебе, княжа небесного, святый Архангеле Михаиле, как скласти подяку нашему Богу и Избавцу за то, что теперь мы можем быть разом с Тобою и прославлять Тебе. Будем повторять разом со святым Архангелом Михаилом и анёлами дякуем Тебе, Пане. Разом со святым Архангелом Михаилом и анёлами дякуем Тебе, Пане. За дар життя и наше покликание до уделу у Твоим Божьим житті. Разом со святым Архангелом Михаилом и анёлами дякуем Тебе, Пане. За наше духовное народжение под час Святого Хресту, за то, что мы являемся Твоими сынами и дочерями. Разом со святым Архангелом Михаилом и анёлами дякуем Тебе, Пане. За Христа
нашого Збавцю, який під час смерті на крижі взяв на себе наші гріхи, хвороби, терпіння, а після воскресіння запросив нас до вічної хвали. Разом со святим Архангелом Михайлом і анgelами дякуємо Тобі, Пане, за то, что Иисус Христос кормит нас своим телом и кровью у Святой Коммунии. Разом со святым Архангелом Михайлом и анgelами дякуем Тебе, Пане, за то, что Дух Святый запалил в наших сердцах Божию любовь. Разом со святым Архангелом Михайлом и анgelами дякуем Тебе, Пане, за святый костел, мистичное тело Христа, головою якої з'являється Він сам. Дякуємо святим Архангелом Михайлом і анgelами дякуємо Тобі, Пане. За святого Отця, за біскупів, пресбітерів, діаконів, катехетів і за весь народ Божий. Разом со святим Архангелом Михайлом і анgelами дякуємо Тобі, Пане. За то, что святые Архангел Михаил и святые ангелы опекуются нами и ведут нас до неба. Разом со святым Архангелом Михаилом и анgelами дякуем Тебе, Пане. За то, что святые Архангел Михаил и ангелы обороняют нас от атаков злых духов. Разом со святым Архангелом Михаилом и анgelами дякуем Тебе, Пане. За то, что Ты, всемогутный Боже, любишь нас с предвечной любовью у Иисуса Христе, нашим Пану. Разом со святым Архангелом Михаилом и анgelами дякуем Тебе, Пане. За то, что Ты пробываешь у святыни наших сердцев и у сердцах наших братов. Разом со святым Архангелом Михаилом и анgelами дякуем Тебе, Пане. За то, что весь час пробачаешь нам наши грехи, чекаешь нашего навертания и освячаешь нас у Святым Духу. Разом со святым Архангелом Михаилом и анgelами дякуем Тебе, Пане. Молимся. Пане Иисус Христе, володар ангелов людей, розважаючи над Твоими безмежными дарами, які Ты нам уделяешь, долучаем наши голосы до спеву прославления и узносят до Тебе ангелы и святые. Богу Отцу, Его Сыну и нашему Збавцу, так само Святому Духу, нехай буде хвала, прославление, пошана и подяка, теперь и навеки вечные. Аминь. Летание до Святого Архангела Михаила. Кирия Рейсом. Христе Рейсом, Кирия Рейсом. Христа почуй нас. Христе, вислухай нас. Отче з неба Божа. Змилуйся над нами. Сині Откупитель світу Божа. Змилуйся над нами. Духу Святий Божа. Змилуйся над нами. Святая Троїця Діни Божа. Змилуйся над нами. Святая Марія Королева Ангелов. Молися за нас. Святий Архангелі Михайле. Молися за нас. Святий Михайле, найславніший князю. Молися за нас. Святий Михайле, мужний у боротьбі. Молися за нас. Святий Михайле, переможця сатани. Молися за нас. Святий Михайле, пострах злих духов. Молися за нас. Святий Михайле, проводир войска небесного. Молися за нас. Святий Михайле, правдвестник Божої хвали. Молися за нас. Святий Михайле, радость ангелов. Молися за нас. Святий Михайле, гонор неба. Молися за нас. Святий Михайле, який узносиш до найсвятейшого наші просьби. Молися за нас. Святий Михайле, оборонця праведних душаў. Молися за нас. Святий Михайле, Божий посланник. Молися за нас. Святий Михайле, наш проводник у молитве. Молися за нас. Святий Михайле, наш щит от спокусов. Молися за нас. Святий Михайле, моц народу Божого. Молися за нас. Святий Михайле, оховник опекун костела. Молися за нас. Святий Михайле, доброчинця народов, які Тебе прославляють. Молися за нас. Святий Михайле, хорунжий збавлення. Молися за нас. Святий Михайле, аньоле спокою. Молися за нас. Святий Михайле, проводник душаў до вечного святла. Молися за нас. Святий Михайле,
Распорадчик небесный, молись за нас. Баранку Божий, ки береш на себе грехи свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божий, ки береш на себе грехи свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божий, ки береш на себе грехи свету, Смилуйся над нами. Молися за нас, святый Архангеле Михаиле, Касайся мы годными описанием Христовым. Молимся, всемогутный вечный Боже, Ты установил святого Архангела Михаила оборонцем Костола. Раз его заступництво дари Костел счастьем и спокоем, а нас ласкою земным житті и хвалою у вечности. Крас Христа, Пана нашего. Аминь. Это величный сакрамент, Ушануй наши все, тратись от старое право, Боже новый заповедь, что нам розум не тумашить, святло веры принеси. Богу вечному Троице прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Отцу вечного святла. Аминь. молимся, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и володаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празднує веки вечные. Будь завсёды Похваленный всеми нами, прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент.
в час этой святой мши мы молимся за померлую Галену, первую годовину смерти, и померлых семейства Селович. Дорогие браты и сестры, просим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, ушибком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай жалится над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, святыми сакраментами Ты свет обновляешь. Потрымливай развит костел Твой небесними дарами, и в земном житті не покидая его без Твоей допомоги. Распада нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей владарицу едности Духа Святого, Бог праздну все веки вечные. Аминь. Садайтесь. Читание книги пророка Исаии. Так каже Пан. Пусть я сотвораю новое небо и новую землю. Минулое больше не будет вспоминаться, не прыйди на думку. А вы радуйтесь и тешьтесь вечно с того, что я створу, бо я зроблю Иерусалим радостью, а его народ веселостью. И буду радоваться Иерусалиму и тешиться своим народом. Больше не будет у им чутный голос плачу и голос крику. Больше не будет там немовляти, что живе только неколько дён, ни старого, коли бы не досягнул полноты своим дён. Бо той, хто помре в 100 годов, буде лічитися юнаком, але грешник, який досягне 100 годов, буде проклятий. І побудують доми, і населять їх, посадять виноградники, і будуть споживати їх плен. Это Слово Божие. Дякую Пану Богу. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не сбавил. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не сбавил. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не сбавил, и не дозволил ворогам моим потешаться с меня. Пане, Ты вывел затхлани душу мою, Ты урятував життя мое серед тих, хто сиходить у могилу. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня не сбавил. Спявайте, Пану, вы ягонные, верные, памятайте про святость ягоную, бо гнев Яго триває і мгнення, а ласкавость Яго все життя. Увечері приходить плач, а раніця й радость. Возвеличу Тебе, Пане, бо Ты меня
нараканне мое замянил на танец. Пане Боже мой, буду хвалить Тебе вечно. Узвялишу Тебе, Пане, Бог имя не свалил. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Шукайте добра, а не зла, как вы жили, и Пан будет с вами. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан с вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус вийшов з Самарії і накерувався в Галілеї, бо сам свідчив, що пророк не має пошани во власній батьківщині. Коли ж прийшли в Галілею, то галілейці прийняли його. Убачивши все, що він зробив у Єрусалимі на свято, бо і вони ходили на свято. Так Єсус знову прийшов у Кану Галілейську, де перемінив воду в вино. У Кафарнаумі був один праводир, у якого хворів син. Почувши, що Єсус прийшов з Юдеї в Галілею, він прийшов до його і просив прийти і вилічити його сина, який помирав. Єсус же сказав йому: коли не побачите знаків і чудов, не повірите. Придворний каже йому: пане, прийди, покуль не померло дитя. Єсус отказав йому: іди, син твой живий. Чоловік геть повірив слову, яке сказав йому Єсус, і пішов. По дорозі зустріли його слуги ягоні, і сказали, що син ягоний живий. Тоді розпитував їх, об якій годині йому полепшало. І вони сказали: учора о 7 годині гарячка покинула його. Тоді батько зрозумів, що це була та сама година, коли Єсус сказав йому: син твой живий. І повірив він сам і весь дом ягоний. Це був другий цуд, який вчинив Єсус, вернувшися з Юдеї у Галілею. Це слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, як вчорашня тема була, я хотів би згадати у двох словах, яка відносилася відносно поводин чоловіка, що тичиться Великого посту. Його відносить до самого себе, його відносить до другого чоловіка, відносить до Пана Бога. Напевно, це все заключається у вірі нашій. Бо які б у нас би відносини ні до себе, ні до другого чоловіка, ну, не кажучи про Бога, не були, але коли чоловік має хилую віру, або зовсім її не має, це все на ніщо. Бачимо сьогодні Христос, який приходить. Єсус вийшов з Самарії і накерувався у Галілею. Ми бачимо, що це такі дві країни, чим характерні. Про Самарию юдеи говорили, что это уже маль что язычницкая краина. Потому что самаране это были тоже частка юдейского народа. И мы видим, что уже примеси, особливо в Галилею, в Самарии, примеси поганства, язычества выходили поступово у религию габрейскую. Самая чистая в вере была Юдея. Поэтому у Юдеи так само находился город Иерусалим, это был невеликий регион, как вы видите, с истории Святого Писания, с истории библейной, то есть весь, вот эта вся земля, якую Пан Бог обещал Аврааму и его потомству, была поделена на 12 частков, сгодно с поколениями
Ізраїля. Ізраїль, альбо його ще перед этим називався Якуб. Это был один из сынов Исаака. И позднее его называть почали Израиль, ось от этого, от имени Якуба, ось носить весь народ, носить это имя. Так ось, бачим, что эти люди были не особливо такие приверженцы того чистого юдаизму, як были у юдеев. Поэтому и вера их не была хисталась. И поэтому Христос, когда приходил до их, они не только узбуджали у Христа некую особливость, але они не быстрее старались поверить перед ими, не было никаких догмов таких абсолютных, не только не было вот этих законов великих, что ставило некую перешкоду тем, как худший поверил. Бачим, что Христос вельми часто робил чуда и знаки менавіта у этих регионах. Так само Кана Галилейская. Бачим, пришел у Кану Галилейскую, где нам поведомляют, что он там учинил знак. И то мы видим про этот знак, что это был первый знак, первый суд Иисуса Христа, який учинил в Огуле, и где распочалась вера так само его учнів. Вот что цікаво. Далее бачим, что пришел с Юдеи в Галилею придворный, то есть пришел с Юдеи, поглядите, у Галилею. Пришел оттуда, где была вера мощнейшая, туда, где была вера сгодна с традицией Израиля, слабейшая, меньше правильная вера. Бачим, пришел этот человек, как просить у Иисуса оздоровления для своего сына. И бачим, Иисус до его звертается, покуль не убачите знак, позавсюди юдеи прагнули, как Иисус показал им некий знак. И они могли поверить, як ось он, сын Теслера, может такое учинить, и они завсюди домагались знаку, и навіть домагались знаку, когда Христос еще висел на крижи, и еще оттуда домагались знаку. Кажут, сиди с крижа. То есть это была наибольшая спокуса, какая могла исновать не только для Иисуса, но и Божья спокуса. Так вот, бачим, Христос попракає його, ти прийшов по знак. Ти прийшов по знак, покуль не убачите знак отсюда, не поверите. Він попракає этого человека. Але говорить гэтым самым, что ты отримаешь этот знак. Але отримаешь его своеобразно. Говорит, иди, сын твой здоровый. Ми бачимо, як цей чоловік одиходить. Напевно, цікаво одиходить. З якою вірою може чоловік одиходить, кому говорить, иди, там все хорошо. Так. Мы так идем и всю дорогу будем думать, чи хорошо у нас, чи тренно, чи добро у нас, чи дренно. И будем всю дорогу думать, напевно. Так и ось у этого человека, який йшов, ми бачимо, що Єсус йому сказав у 7 часов, мы ведаем час, когда Иисус сказал это, и он, значит, и шел над рано на наступный день. То есть он не шел там некие 20-30 хвилин, через 6 сколько, але шел некоторый час, и в его думках было, ну что ж там творится зараз, и як там поверить, не поверить, довериться, не довериться Иисусу Христу, его это все перемешалось внутри, ну, нарешті вирішив, что коли уже задав питання своим слугам, які йшли на споткання, ми бачимо, що ще був шлях, йому пройти, слуги вже вийшли, як зустріти його, і він сказав слугам, запитав, перше, що вони сказали, що син живий, і він, сказав би, тішився, радувався, сказав, ну добре, що живий, і тут не повірив, поглядите, і тут не повірив, йому сказали, що все добре. И тут он не поверил, что это Иисус учинил. Тогда начал пытаться про час, коли это сталося. И вспомнил, что это была тая хвилина, коли поздоровел сын его, коли Иисус сказал, жить будет. Жить будет. И тогда бачим, что он поверил сам и весь дом его. То есть мы бачим всю веру этого человека, якая на эта вера. Вера, якая, можем сказать, пришла, починалася з необходності
неабходнасці, бо яму неабходна было, каб аздаравеў яго сын, бо ну шкада сыну ўсё ж такі, хто бы не ўчыніў што бы для свайго дзіцяці. Но 39 царство, кажуць, пашоў бы пешком, каб вымаліць вось гэтае аздараўленне. На якія сёння мы становімся, дарагія браты і сёстры, становімся на якія адрачэнні, каб дзеці нашыя былі здаровыя. На вялікія адрачэнні бацькі становяцца сёння. Толькі для гэтага, каб вось добра ўсё дзецям было. Можа, не заўсёды гэта патрэбна з нашага боку, дарагія браты і сёстры. Але влезем, аж як кажуць, наверх залазім, каб толькі дзецям было вы. А можа, яны чакаюць, дарагія браты і сёстры, каб мы не лезлі замнога у іх справы. Тут яшчэ пытанне, бо таксама надмерная апякунчасць гэта недобра для чалавека, бо чалавек тады не развіваецца, чалавек тады становіцца пасіўны, думае, ну, за мяне ўсё зробіць. Напэўна, мы глядзелі эту казку, там есть про Василису Прекрасную, там было там два, это, она все кормили, нават уже есть, няньки, это царевича подкармливали, все, да. Ну, але еще он проходимец, тот вылез с ситуации, конечно, ничего, там это самое. Но тем тем ситуацию завсёды вспоминаю, то есть, ну, абсолютно ничего. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы бачим, что этот человек пошел, кажуть, а може так станется, якби з хистаючейся вірою, ішов, почув, може еще. И бачим, як эта вера узрастала. Поэтому вера, дорогие, нам вельми потребная. Якая бы она ни была, она завжди нам потребна. Хоть маленькая, хоть хистаючаяся. Бо Христос нікого не покине просто так. Не покине ни одной ситуации, ко мне выслухавши. Поважаны достатково часами молитваў, больш ці менш молитваў, мы не ведаем, але часами достатково некаторых слоў до Христа, каб узнесці гэтыя, каб узнеслася наша гэтая просьба, каб таким чынам была почутая. Мы думаем, что вот мы молимся, а молитва не почутая. Мы столько узносим, часами плачут уже те бабульки, я уже столько молюсь за того сына, а молитва не почутая. То есть выпробование так само и нашей веры в этой молитве. И мы не ведаем, коли это станется. Скажу щиро, за мои 25 год святарства я бачу много, шмат. Бачив такі ситуації, коли бабулька говорила, я все життя молюся за сина, померла эта бабулька, а через пару год только сын, здрасте, все, я тут. Вот. А моя мама тут ходила, а моя мама молилась. Тут, в этом месте, не в этом это было, ходила сюда, ходила, молилась, и моя мама, вот, и я гляжу, что сапраўды мама выпросила тую великую просьбу, гляжу, человек начинает крок за кроком становиться на шлях, який вядзе по сапраўднаму даспаўленню. То есть мы, можа, не забачым плодов нашей веры тут на земле, але мы убачым их калісьці у небе. Поэтому, дорогие браты и сестры, это вельми важно. Вера. Вера, якую нам передавали батьки наши, якая пераўтвараецца у хрост. Да? Кто поверит и охрестится, той будет збавлен. Так вот теперь другая частка вот этого нашего шляха до Бога называется хрост. Бо хрост это не только, что пришли нас, похрестили, налили, полили нас водичку, как вельми часто здарается. Поважанные, хрост это життё. Жить хростом, мы говорим. Жить учинками. Вот вельми важная справа. У гэтым мы повинны задуматься. Приходят люди, это с практики, не только там, где-то ксёндз пачуў, это с практики. Мы похрещенные в церкве, мы похрещенные в костёле, але вот так сталося, что живут и далее продолжают жить без Бога, а часами уже и те часы, мы не ведаем, як довести гэтага, бо он там похрещены. Дорогие браты и сестры, я прошу, каб кожны з нас зразумеў одну вельми простую справу. Мы не хрестимся у імя Папы Римского,
і не хрестимся у ім'я патріарха нейка там Московского, чи Константинопольского, чи якого-нибудь патріарха православного. Ні. Мы хрестимся, мы охрещены в имя Отца и Сына и Духа Святого. Поверьте в это слово. Примите до сердца это слово. Мы охрещены в имя Отца и Сына и Духа Святого. И когда мы станем на суде Божьем перед Богом, Пан Иисус нас не спитає, ну покажи свою вывеску, ты там православный, чи ты католик, а Он спитає, ну покажи свою веру. То есть, ну мы же не спитаем, мы в світлі Його правду, в світлі Ісуса Христа зачнем бачити, наскільки ми вірили, зачнем бачити, наскільки ми були охрещені, то есть виконували ось ці правди нашої віри, поважані. Ми у світлі Ісуса Христа це все бачимо. Наскільки це нам спотребилося в житті. Ми ніде в іншому місці не бачимо. Поэтому, поважані, ми повинні зрозуміти, що само слово нас не збавить. Що ви робили? Что вы робили? Не только что мы говорили, отстаньте от меня, бо я не такой, как вы, не такие, как вы. Не такие, как мы, это значит, ну не такие, это значит неверующие. Поэтому тут вельми яскраво питание ставится, когда у вас у семьи есть, и вы припоминаете, что треба ходить до споведи, что треба приймати найсвятейший сакрамент, что так учил нас Иисус Христос, что треба практиковать свою веру, а Он говорит, что я православный, например, вот у нас часто. А скажи, православный, а ты ходишь? А для православных что, другая Библия? А для православных что, другое? То же самое. Библия, то же самое слово Иисуса Христа, яке так и гучать. Коли ты не споживаешь моего тела, не пьешь моей крови, не будешь иметь життя вечного. Не будешь хоть лопни. Абсолютно не будешь. Да хоть на стенку залезть не будешь иметь. А коли споживаешь, что будешь? Так каже Христос. Кто такий ксенц? Ксенц не меняя слово Иисуса Христа. Я вам передаю то, что Он говорит. Я вам сьогодні переказав это слово. Это написано в Святом Писании. Нам треба читать Святое Писание, как зрозуміти, что каже для нас Христос. А як ми, і кажуть, научилися читати і за все життя навіть не відчинили Святого Писания, что мы будем знать про Христа? Что будем знать про Христа, коли за все життя не відчинили навіть Святого Писания? И як мы скажем, ну, мы уже пришли на избавление, пожалуйста, перед нами все двери, открывайте, вот, открывайте, мы ж такие, этот самый, абсолютно пришли. Мне завсёды вспоминається цей приклад цікавий, як до рабіна одного прийшов атеїст. Габрей говорить, рабі, я атеїст. Рабі говорить, ну хорошо, атеїст, добре, вельми добре, що ти атеїст. А ти скажи, говорить рабі, питається, ти читав закон ти самий Тору? Не читав рабі. А псалми читав? Не читав рабі. А мудрость Ізраїля читав? Не читав рабі. А там ще щось читав? Не читав рабі. Говорит, ты не атеист, ты гультай попросту. Ты гультай попросту. Перед тем, как сказать слово атеист, ты повинен, атеист, что это значит? Я негую існування Бога. Як я можу одракатися від існування чогось, про кого я нічого не знаю? Як я можу сказати, що ось там у Америці немає Трампа, як я, наприклад, його не бачу, бо я його не бачив. Ну, так і не бачив. Але ж я про його знаю, що він там є, що мені свідчення прийшли про це. Як я можу говорити, що там це нема, коли там це є? Це правда. А другое, что я, может, не поцікавився в этом, так это ж моя проблема. А не проблема існування того чи іншого человека. Это моя проблема, что я не поцікавився. Это не значит, что вот я вызволенный от отказности, бо я не знаю этого. Это, між іншим, так само, коли я говорю, що нема Бога, і я ніколи не цікавлюся Богом, як я можу сказати, що нема Бога? Поцікався, погляди, поцікався, бо чоловік попросту лянується. Є таке слово? Лень. Абсолютно. Просто лянується відкрити, познати, поглибити, бо боїться, що як відкриє, познає. І поглибити, що треба буде? Вірити. Боится. Он боится, человек сегодняшний боится верить. А кто ему? Есть такой дух, демон, боязни, страха такого. Как хотя человек не поверил, как хотя человек не приблизился.
Мы будем коля яго крутиться, ходить, все, хотя ж только не глянь вверх, бо там на костеле крыш висит. Глянешь на крыш, то задумаешься. Лепи гляди вниз, себе под ноги, по чим ты ходишь так. Такое так само здоровалось. И я, говорит, не бачила, что тут, чи не бачил, что тут костел. А говорит, а чего не бачу? А говорит, в очи не поднимал. Я думал, так, это будинок некий такой. Николи в очи не поднимал. Поэтому, дорогие братья и сестры, поднимаем ты в очи с верою до Бога. Откуль повинна прийти для нас збавление и допомога. Бо допомога наша от Пана, який сотворил небо и землю. Аминь. Та Бога, який проскрився у світ, Його одинородного Сина, жадная обновить нас и наших ближних, узнесем с верою наши просьбы. Молимся за святий костел, каб ён свідчив об новом житті, якое розпочав у їм Бог Збавитель. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто рихтується до прийняття сакраменту святого Хресту, каб зустріча з Христом наповнила їх серце Божою любов'ю. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто не вірить у Єсуса Христа, каб прийняли заклик до навертання і повірили у Євангеліє. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за усіх, хто удзельничає у великопостних реколекціях, каб яны поєдналися з Богом. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, каб ніякі життєві випробування не знищили нашої віри у Христа. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Попросим Бога Всемогутного за померлую Гелену и усіх померлых семьи Стасилович. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Хочу помолиться и попросить Бога Всемогутного за всіх охирадавців в этой парафії, будівництва костела, нехай Пан Бог кожного з нас благословляє. Это вельми важная справа, знаете, иметь сталое место молитвы, иметь трохи такое большее место молитвы. Это вельми добре для парафії, але так само, де откуль може захотеть, это великая ласка познания Бога, познания Евангелия. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Я молюся так само за всіх охирадавців, перегринації фігури святого Михайла Архангела, за всіх, хто допомагає у этой справі. Нехай Пан Бог благословляє, нехай святий Михайл Архангел почує всі просьби, які ми сьогодні взносим перед Його святим обличчям. Боронись нас від усього злого, как будто это зло не кружилося навокол нас, как ми могли открыть в очи, открыть в уши, почуть, убачить Бога, почуть про Бога, как мы могли душой своей принять Пана Бога. Бог, это великое добро, якое для нас так необходно. И Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты праз кров Твоего Сына, пролитую на крыжу, здобыл нас для Тебе, выслухай молитвы, якие мы до Тебе узносим, и учини, как мы, обновленные эмоции Твоей ласки, верно служили Тебе, праз Христа, Пана нашего. Аминь.
моліться, брати і сестри, как мої вашої ахвяру прийняв Бог і Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милосердный Боже, нехай пленный будет для нас ахвяра, якую Тебе складаем, каб мы, очищенные от старых греховных схильностей, были обновлены ласкою життя вечного праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справедліва, слушна і сповідна. Каб ми завсёды ўсюды Тебе складали подяку, Пане Святый Ойче, Всемогутный Вечный Боже. Ты пожадав, каб ми своїм устриманням утаймовували нашу пиху і, відкриваючи наші серця на потреби бідних, делилися з ними хлебом і таким чином наслідували Твою добриню і ласкавость. Тому разом з хорами аньолов ми прославляємо Тебе у один голос, ускликаючи: Святий, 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 Пан Бог Всемогутний, небо і земля, повные хвали Твоей. Хосанна на вышине, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышине. Сапраўды, Боже, Ты святый, криниця усялякой святости. Тому просим Тебе, уклінчим, освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи, ламав, и роздавав своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з гэтага усе, бо гэта есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері взяв келих, знову Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його всі, бо гэта есть келих крові моєї нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита для відпущення грехов, гэта чините на мою пам'ять». Это великая таямница веры. Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть и твердых повстания Твоего Сына, оферуем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой, служить Тебе, покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удосконали его в любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадеушем и всім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надійного воскрешення. І про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого світу, і дозволь йому бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святими апостолами, всіми святими, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили і прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойче наш, который есть в небе, светится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле.
Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи Христе Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить тебя супокоем и едностью, ки живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Аминь. Я не варты, как Ты пошел до меня, а не скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Иисус
Просим Тебе, Пане, как принятый сакрамент оживи и обновил нас, и святивший довел нас, до життя вечного праз Христа Пана нашего. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай яко знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якие на згубу душ снують по свете. Аминь. Пан с вами. И с духом Твоим. И вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Аминь. Пане наш Боже, дай Твоему народу обновиться душой и телом, как Ты, кому Ты не отмовляешь у тем, что потребно для тела, с Твоей допомогой могли развиваться духовно. Праз Христа Пана нашего, идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Анёл